Всем привет, обзор сетиков из мастерской. Первый сетик на фантомку. Фантомка выполнена в азиатском стиле. Этот сетик примечателен тем, что авторы запарились и добавили загрузочный экран. Вот так вот выглядит загрузочный экран. Второй сетик на антимага. Антимаг тоже тут выглядит в азиатском стиле. Антимаг как будто бы сбежал с игры Street Fighter. Автор, который делал этот сетик, он сам из Китая. Поэтому неудивительно, что его работы в азиатском стиле. И последний сетик от этого же автора. Вот такой вот азиатский мипарь. Я думаю, задротам мипаря понравится этот сетик, особенно меч. Пишите, какой сетик хотели бы, чтобы добавили в игру.